Бисмилля рахман рахим. Мы с вами сегодня, иншаллах, начинаем новую тему, новый раздел ислама. Это айльмуль фараид, наука о мирасе, то есть наследственное право. На самом деле, эта наука в исламе, она очень востребована, и мусульмане должны стараться эту науку беречь и научиться. Аллах Субхану ва Тааля до такой степени придал этой науке, этому разделу фикха такое значение, что где-то 90% полностью описано в Коране. То есть все наследственное право, оно от А до Я почти, можно сказать, полностью Аллах Субхану ва Тааля в Коране сам нам в Коране объяснил. И что удивительно, в суре Ниса буквально там в 2-3 аятах. Раз, два, три. Ну, да, где-то в 3 аятах. В 3 аятах целая наука. До такой степени Аллах Субхану ва Тааля сжал информацию, что немногие ее могут научиться, но огромная наука, вот это все она в 3 аятах суры Ниса. Юсейкумуллаху фи аулядикум. По поводу значимости этой науки, и кто знал эту науку, на самом деле являлся одним из известных, это Зайд ибн Сабит, радийаллаху анху, один из сахабов, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, про которого мы говорили, да? И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Та'алламуль фараида ва аллимуха нас, фа иннаха нисфуль илм». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: обучайтесь науке, то есть научитесь, обучайтесь знанию о наследстве и обучайте их других, потому что это половина знаний. То есть пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что половина знаний ислама, что в наследственном праве. Почему половина знаний? В чем смысл того, что половина знаний? Разве не намаз половина знаний? В чем значимость того, что наследственное право – это половина знаний ислама? Ученые сказали несколько мнений по этому поводу. И некоторые сказали, что это скрытые знания. На самом деле мы не знаем, почему пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что это половина знаний. Но есть трактовка некоторых ученых, что половина знаний подразумевается, потому что все науки ислама, они касаются живых людей. То есть никах, торговля, намаз, ураза, все они направлены живым. Любая наука и любой раздел фикха, если разбирать, берем раздел фикха, например, китаб раха, например, да, залог, опять-таки между двумя, или китаб салят, как читать намаз. Все науки ислама направлены живым людям. И только единственная наука, которая направлена человеку после его смерти, это как раз наследственное право. То есть эта наука начинает работать когда умирает человек. Все, до его смерти эта наука не работает, пока об этом не говорится. Как только человек умирает, эта наука начинает исследовать, нас побуждать. Это одно из трактовок, так скажем, вот этого хадиса, почему пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, это половина знаний. Некоторые говорят из-за сложности, некоторые говорят, это очень много трактовок. Так что вот это мне более, так скажем, более понравилось, то, что на самом деле это наука, единственная наука в исламе, если единственный раздел фикха, который начинает работать только после смерти человека. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, да, «Вахуа юнса», и оно будет постоянно забываться, или постоянно оставляться, или люди будут небрежно к нему относиться. «Вахуа юнса», то есть постоянно люди его будут оставлять. Тоже удивительно, да, то есть из-за скандала в основном между родственниками,
всегда происходит, вроде родственники хорошо живут до тех пор, пока не умирает кто? Их родитель, и все, и начинают родственники показывать, кто они такие друг другу. Да, и буквально из-за каких-то вообще пустяковых иногда вещей, это по практике, да, у нас могут сказать, то есть вроде бы даже в деревне дом какой-то уже полузаброшенный, допустим, никто там жить не собирается, никто туда ездить не собирается, но скандал идет, да и продать-то его, и никто, и покупателей-то нет, вот, там в деревне никому не нужно. Но все равно, вот этот шайтан именно лезет по этому. Поэтому Вахуаюнса это частного характера. И на самом деле, если посмотреть всю историю всех халифатов, индийского халифата, сельджукских халифатов, там любой халифат, османский халифат, если любой халифат, если вы посмотрите, и смотрите, что первое оставляет халифат. Первое оставляет, оказывается, что? Первое убирается из халифата, это именно вопросы наследства. Это уже доказано практикой, это доказано историей, что слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Вахуаюнса, это, то есть, оно будет постоянно оставляться. Юнса это не забываться, а постоянно, то есть забываться люди будут так к себе относиться. И любой халифат, начало распада любого халифата начинается с наследственного права. И Пророк саллаллаху сказал, это самая первая наука или первый раздел, который будет отобран от моей общины, от моего уммата. То есть начало судного дня начнется с чего? С того, что наследственное право, самая первая наука в исламе, которая исчезнет из земли от мусульман, это как раз наследственное право. А самое последнее что, знаете? Что будет последнее люди мусульмане оставить? Если первое наследственное право они забудут, последнее оставят они намаз. Ассаля. Последнее законоположение, когда уже намаз будет отобран от общины Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то я тоже считаю, что наступил уже судный день. Осталось просто что сделать? Поднять Коран на небеса, и сердец люди проснутся и увидят, что на Коране уже не останется черных вот этих точек, черных надписей, все Кораны будут белые. Все, там не останется ничего из Корана во всем мире. Все, что будет связано с Кораном, перед судным днем, оно будет белое. И также и сердец. Илья, что ли? Книга Илья тоже. Да, они из этой позиции. Она много похоже с исламской точки зрения. Это книга. То есть перед судным днем Аллах Субхану Тааля уберет Коран. То есть это уже когда люди полностью оставят намаз, полностью оставят ислам. Это уже пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что собаки будут ссать на мою могилу. Медина будет пустая. Медина будет пустая из-за того, что потому что Иерусалим будет возрождаться, то есть все люди уедут туда. Хабашит уже темнокожий будет разбирать Каабу по кирпичикам, и пророк, я вижу его, как он говорит, разбирает Каабу по кирпичикам. Это будет вот эти как раз те времена, когда уже Медина пустая. Представляете, Медина пустая, что нету, собаки будут бродить по мечети пророка, и там нету никого. Ну, альхамдулилля, пока у нас там все, недавно только сколько народу было там. Вот мы ездили же на прошлой неделе, да, неделю назад. В Медине нету ни одного свободного номера в Марказии. Столько гостиниц, вы там кто были же, да? Столько гостиниц в Марказии, и нету одного свободного номера, чтобы там, есть очень дорогие, которые по $1000, да, там, но все равно там только считать на пальцах тоже можно. И все, больше нет номеров. Я зашел в Замзам под часами, там попросили. Я говорю, ну, надо было посмотреть одну гостиницу. Под часами же 100 000 человек помещается. Вообще живет, проживает, работает под часами 100 000 человек по Википедии. Это самое громоздкое здание в мире. И я говорю, я хочу посмотреть ваш номер, потому что друзья попросили сфотографировать, стоит, не стоит, то есть бронировать. Вот поверь, говорит, ни одного свободного номера. Завтра приди, говорит, в час, когда люди будут уезжать, вот тогда сможем показать. А нас сейчас, говорит, я вечером пришел, где-то время, наверное, 9 было, 9:30. Сейчас, говорит, ни одного свободного номера. Целый огромный комплекс и ни одного номера, чтобы показать.
Это в их интересах. Они не будут, конечно, там что-то говорить. Это в их интересах показать, но у них нет. Ну, альхамдулилля, поэтому пока еще мы не в те времена живем. И пока будем учить с вами наследственное право, и пока люди будут знать, значит, еще жизнь кипит. И пророк, саллаллаху алейхи салям, сказал: «Ауалю шейин юнса», да? То, что человек, люди, мусульмане, первое то, что оставят, это наследственное право. И первое то, что будет убрано или, так скажем, вознесено на небеса, это знание о мирасе. Последний это намаз, и после намаза уже Аллах Субхану ва Тааля заберет веру и Коран из того, что на земле, из сердец, то же самое. Не только на листках бумаги Коран исчезнет, а и из сердец. Те, которые знали там какие-то слова, там бисмилля или что-то, они тоже забудут. И когда люди будут спрашивать, а кто такой Аллах, старики будут говорить: мы что-то слышали, говорят, что наши деды что-то такое говорили. Когда их спросят, кто такой Аллах, дедушки, то есть старого возраста, люди будут говорить: мы слышали, как наши родители, деды что-то такое говорили. И все. И тогда в это время уже наступит судный день, оно со всеми ужасами, и что даже только что родившийся ребенок, он посидеет. То есть другими словами, это мусульмане не коснется. Вот это у нас было вступление в Иль аль-Фарайд. Это не просто математика, это не просто знание о наследстве или что-то. Любая фраза или любая цифра, которому мы или вы научитесь, это будет саваб вознаграждения перед Аллахом. Например, муж получает половину. Вот это даже знание, получая вот это вы знание, вы уже получаете часть Корана, часть ислама. Это не просто какая-то цифра, да? А там муж половина, жена там 1/4. Или одна жена 1/8, муж 1/4. Вот эти даже, хотя бы если не обязательно быть специалистами в этой области, но представление иметь об этом, когда вы будете носителями этих знаний, иншаллах, это каждая цифра, каждая доля, которую вы будете знать, это уже будет огромный саваб перед Всевышним. Перед Всевышним, иншаллах. Вот что хотелось бы маленькое вступление про Иль аль-Фарайд. Сейчас, иншаллах, мы с вами начнем. Я где что-то буду писать на арабском и сразу, иншаллах, переводить для облегчения. Есть для этого во многих книгах для сравнения приводится наследственное право, как было у римлян, как было у евреев, ягудов, иудеев, да, как было в Греции, но в Индии там или у арабов. Я не хочу тратить время на это. Кому интересно, спокойно, сейчас есть интернет, сможете зайти, потому что на самом деле там ничего такого хорошего нет. Да? И римское право, кто сильнее, тот и прав. Иудейское право это все только по мужской линии, женщины вообще ничего не наследуют, все только вот у мужчины есть мужчины, только по мужской линии все идет. Да. А стала жена от отца, она и твоя жена, все. Подарок от отца тебе там. Ты жена отца, тебе все, будет твоя. Ну, не родная твоя мать, например, жена отца имеется в виду здесь мачеха. Все, мачеха тебе в подарок. Если не тебе, то к твоему брату. Все только разбирается между мужчинами. Женщина вообще ничего не наследует. В арабской джахилийской системе то же самое. То есть женщины ничего не наследовали. Ну, куда тут далеко идти, когда у нас еще при Николае II, то есть во времена Николая II, императора, тоже дочкам ничего не давали, только мальчикам. Да, то у кого были мальчики, им давали землю по 10 соток. И об этом можно много говорить, но в исламе все по-другому. То есть в исламе практически современное наследственное право, которое современный мир на чем основывается, базируется на французском праве. Это французское право, оно полностью было скопировано у маликитского мазхаба. Это практически то же самое и исламское право. Даже в самолете разбирается современная масаля. Если самолет там несколько родственников умирает, кто кого должен наследовать? Муж и жена, допустим, умерли там в авиакатастрофе. Французское право разбирается. Кто кого должен наследовать? В маликитском мазхабе есть такое положение, что мужчина чуть-чуть дольше живет, чем женщина, поэтому даже вот это скопировали.
Если мужчина и женщина там умирают, то муж наследует ее, а она нет, потому что при обычных ситуациях мужчина больше живет. Или такие моменты, даже до такой степени тонких моментов, вот от фикх маликитского мазхаба чувствуешь во французском праве. Потому что масайль, все это глубоко, если изучать, это настоящий маликитский мазхаб. Поэтому, иншаллах, мы пока хотим. И еще один момент, то что в наследственном праве практически нету разногласий. Мазхабов нет. Потому что все, да, Аллах Субхану Тааля полностью вопросы наследственного права, так как расписал нам в Коране, там уже есть масайль, есть некоторые жизненные вопросы, которые возникали потом, которых нету точного указания в Коране. Вот только в некоторых масайль есть масайль умария, есть масайль химария, есть масайль. Есть то есть некоторые второстепенные вопросы, которые имеют частный характер, что касается бабушки, дедушек. Вот только вот там есть разногласия между, скажем, даже не между масхабами, а между сахабами. Между сахабами. Между Зайд ибн Сабит, ибн Аббас, например, радиаллаху анху. Вот. Только в этом вопросе. А в общем, как база данных, она идет все по шаблону. И вопрос есть только, если, иншаллах, потом возьмем, только такие, до чего практически редко в жизни может случиться. Редко может случиться. Бисмиллах, с вами начинаем. Ильмуль фараид. Я не знаю, иншаллах, сам не знаю. Ну, где-то 10 уроков, наверное, иншаллах. Ильмуль фараид. Наука. Фараид. Что такое фараид? Фаразлар. Что такое фараз? Фараз это обязательно. Но еще есть новое для вас понятие. Фараид это доля. Фард это тагдир. Кадр, тагдир. Именно доля. Наука о долях. Аутафриду лягунна фарида. Или же вы ей, жене, то есть определите какую-то долю. Аутафриду лягунна фарида. Наука о долях. Или же его называют ильмуль маварис. Также ильмуль маварис. Маварис. Наука о наследстве. О наследстве. Еще плюс этих занятий, то, что мне не надо готовиться. Я спокойно можно прийти неподготовленным к уроку и спокойно могу ее преподавать. Потому что есть моя книга, которая написана была почти 20 лет тому назад. Вот оттуда будем брать примеры, иншаллах. Есть полностью наследственное право с примерами и со случаями жизни. Все в таблицах, она очень проста. Потом после наших уроков, как вы пройдете, вот это наследственное право для вас просто будет как маленькие, как там это по математике называется, не шпаргалка, а есть примеры и задачи 5 класса. Иншаллах. Пятый класс сложно? Ну, 3 класс, иншаллах. Наука наследства. Прежде чем сегодня, иншаллах, у нас только вступительный урок. Есть очень несколько моментов, которые мы с вами должны обсудить, понять, что такое у нас тарика. Первая фраза, которую нам надо знать, это тарика. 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 Мата ва тарака. Мы всегда будем говорить мата ва тарака, мата ва тарака. Умер я оставил, умер я оставил. То, что остается после смерти человека. Все то, что
остается после смерти человека. Из чего? Из материального имущества. Конечно, его детей делить никто не будет. Да? Из материального имущества. Рабов раньше не делили, да? Это его деньги, имущество. Рабов или врагов? Из материального имущества. В ханафийском мазхабе хукук, право выбора, право, например, он собирался купить товар, но еще не увидел. И этот товар не перейдет в его собственность, пока он его не увидит. Хияр ру'я называется. И это право, уже если после его смерти, оно право исчезает, и значит товар возвращается обратно продавцу. То есть за него уже другой не может выбрать. А в некоторых мазхабах его наследники могут сказать: мы посмотрим место отца, если нам понравится, мы это заберем. Например, я покупаю где-то машину, например, да, отдал ему деньги, но не я, другой. Потому что все связано со смертью. Вот. То есть, допустим, человек, да, купил машину, отдал деньги, но еще не видел эту машину. И у него остается право выбора после того, как он увидит машину. Я приеду, посмотрю, понравится, все, у нас договор состоится. Если не понравится, вернешь мне деньги обратно. Да, если человек умирает, то в ханафийском мазхабе это право пойти и посмотреть наследникам уже. После смерти что? Этот договор у них сразу нарушается. Все. Он должен вернуть деньги наследникам. То есть, или вот это тарика, понятие тарика, это как бы считается имущество этого покойного уже. Он должен эти деньги вернуть как должник. Вот. Это право не переходит уже другим, его наследникам. И любой хукук, его любые права, которые были при нем, они не переходят к наследнику. Поэтому это тарика считается только материальное имущество, которое можно взять и разделить, или продать, или что имеет под понятием материальная ценность. Да? Вот это понятие тарика. Следующий момент. После смерти человека, проходим 4 этапа. Первый, второй, третий и четвертый. В четвертом случае это только раздел имущества. До четвертого случая, что первое должно быть? Первая подготовка покойного. Подготовка к погребению. То есть, допустим, у него осталось 10 тысяч рублей. 10 тысяч рублей. На что мы должны потратить эти деньги? Да, ну и даже, наверное, не 10, наверное, 100, пусть, наверное, 100 тысяч сейчас уже. Если, да, 10 тысяч это уже... 100 тысяч остается. И если все уходит на погребение, то есть туда что входит? Кафен. Сейчас уже купить, например, место на кладбище, наверное, да, доставка, дарнидер. Это все то, что касается к погребению. Ритуальные услуги. Все к ритуальным услугам. Подготовка к погребению. Второе, это если после этого у него остается деньги от этого, материальная ценность остается, то второе, что? Када ад-дуюн. Возвращать долги. Вот сейчас мы здесь чуть-чуть с вами остановимся. Возвращение долгов, да?
Возвращение долгов. Это 1, 2, 3 я вам написал по ханафитскому мазхабу. Но в основном сейчас в мире так и делают. Потому что возвращение долгов. В шафиитском и ханбалитском мазхабе возвращать долги считается первый, а потом только приступать к погребению. Этот спор долго шел и еще иногда возникает, но погребение считается кафен, или погребение это то или та необходимая вещь, что невозможно отделить человека от этого. То есть, если кто-то кому-то должен, это не означает, что содрать с него одежду, выйти на рынок, продать, и он остается голым и вернуть долги. Правильно? У каждого человека, независимо от его долгов, он имеет право на что? На одежду, которая закрывала бы его говрат, на еду сегодня, чтобы прожить сегодня. И вот это касается и покойника тоже. Что покойник имеет право, неважно у него есть долги, нет, но он имеет право на что? На кафен имеет право. Мы не можем его снять с него одежду. И поэтому вот после таких разговоров вот такой тартиб идет сейчас по всему миру по ханафитскому мазхабу. Второе, возвращать долги, возвращение долгов, покрывать долги. Долги, мы знаем, делятся на два вида. Долги людям и долги Аллаху. Долги Аллаху. В ханафитском мазхабе долги Аллаху со смертью человека они закрываются или, так скажем, аннулируются. То есть, если человек обязан был совершить, например, назир, дал Аллаху обет, что что-то сделает. Ну, допустим, даже я построю мечеть, говорит, даю обет построить мечеть. И он умирает. У него деньги остаются. Деньги что делать? Надо построить мечеть от имени отца, так как он обет дал. Или же эти деньги уже переходят к наследникам. Нет, допустим, он людям пока не будем. Людям он не должен. Он только дал. Поэтому в ханафитском мазхабе, что если он дал обет какой-то перед Всевышним, или у него кафарат был, или перед Аллахом он что-то хотел совершить, хадж, допустим, и сказал, я хочу совершить хадж, умер, да, и он не смог все-таки совершить хадж, то все эти вопросы с его смертью аннулируются. Это все то, что осталось между ним и между Аллахом. И это только по одобрению. Если после получения наследства какой-то родственник захочет, то он только сможет, как в плане, как садака или что-то сделать васият своего отца. Не васият или назир, не васият, неправильно я выразился, а обещание своего отца там, или матери, только по добровольному желанию. А если же такого не было, то Аллах не нуждается уже. Это было его личное отношение с Аллахом, и с его смертью как бы одна из Аллах Субхану ва Тааля оставляет Аллах Субхану ва Тааля на судный день. Все, вопрос закрывается. В других мазхабах, в шафийском мазхабе нет, его обязывают. Но вот это как бы не будем долго задерживаться на этом. Вопрос к людям. Вопрос к людям. Если он был обязан вернуть, то есть какие-то долги, и это подтверждается расписками там, или свидетелями, или что-то, понятно, если он должен, не все знают об этом, что, например, купил машину, но еще не расплатился, да, до конца. У него там, как обычно у нас, ипотека, еще что-нибудь там бывает, да. То есть у него оставались долги перед людьми. То тогда обязательно из этой суммы надо выплатить долги. Это здесь разногласий нет. Надо закрыть. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, даже джаназа не читал, иногда, если у человека были какие-то долги. А потом уже, если были долги, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам на себя брал, сам выплачивал и сам читал джаназу. То есть возврат долгов. Третий момент. Танфиз аль-васая, аль-васия. Аль-васия. Васият, но не более 1/3. Вот сразу так напишу. Завещание. Завещание. Исполнение его завещания.
Третий момент, то есть у него, оказывается, долгов нет, да, все, его уже похоронили, долгов нет, осталось деньги. Смотрится, есть ли у него есть какие-нибудь завещания. Завещание он не может оставить в исламском понимании, в исламе завещание он не может оставить наследникам. Наследникам, то есть те наследники, которые получают, как сын, например, как дочь, как жена, такие обязательные наследники, которые никогда не будут лишены, их никто не может лишить, то есть с исламской точки зрения, да? И он, например, жена получает 1/8, и взял, муж так любил свою жену и захотел ей отдать еще плюс 1/3. Он этого не сможет сделать. Фаля васията ли варис, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, васия, завещание к наследнику не остается. Вот это основной момент, который мы с вами должны запомнить. И это частая ошибка, которая происходит. И, например, дочка там получает сын и дочь, он дочку уже больше, например, хочет, чтобы она получила, и берет, только дочери оставляет 1/3. Вот это завещание, оно считается аннулированным. Туда. То есть он не должен лезть в ту долю, которую Аллах Субхану ва Тааля оставил уже. У нее есть своя доля, у жены своя доля, и это. Через завещание он не сможет им дополнительно оставить это. У каждого родственника, у каждого наследника своя доля. Но, допустим, сын у него умер при жизни, от сына остался дочь. От сына остался дочь, например, да? Или, допустим, сын умер, или там внучка, или у дочки дочь, пусть будет дочь, у дочки есть дочь, она не получает ничего. У дочки дочь ничего не получает. Внучка, да, внучка, потому что понятие внучка разное может быть. Внучка от сына она получит, а внучка от дочки, она не получит, уже не получит, да. Но и здесь и дочь вроде бы хочется, дочь она же по наследству получит, а дочь дочери, внучка, она ничего не получит, например, да. И вот тогда можно оставить завещание как внучке. Да. Не обязательно 1/3. Может он посчитать, и сколько посчитает, может там 1/10 или 1/5, но не больше 1/3. Даже если соседу захочет. Пожалуйста, может соседу оставить. Может какой-то ухажерке оставить. Может оставить для разных целей. Ваков, для строительной цели, для строительной мечети, мадресе, в больницу куда-то. То, пожалуйста, но не больше 1/3. Потому что он не может полностью лишить, он не имеет права человек лишить своих наследников, какие бы они ни были, допустим, плохие или что-то, то свою кровь ты не можешь оставить без наследства. Кровь, она всегда требует наследства. Здесь, как они жили, хорошо жили, плохо жили, кровь на это не смотрит. Самое основное, да, вот основной пункт, то, что человек, он не сможет. Или бывает такое, что вот сын остается, сын, да, был сын, который умер, у этого сына есть сын, допустим. Да, а этот сын, у него было 2 сына, один сын умер при его жизни, этот сын все заберет. Понятно, этому внуку ничего не будет, потому что все забирает сын. То тогда называется даже аль-васиятуль ваджиба. В некоторых случаях, что человек должен обязательно оставить завещание, иначе он по наследству ничего не получит. То есть как через васият, если он захочет своему внуку, сыну сына, да, или может даже сын дочери, неважно. То здесь в этом случае из-за проявления уважения, как вот эту долю этого сына, как будто бы разделить пополам, да, 0,5 на 0,5 разделим, и вот эту часть, как в виде завещания, оставить. Но у нас некоторые мусульмане тоже делают, да, в соответствии с законами Российской Федерации, оставляют завещание в том распределении, сначала считают у хазратов, например, у знающих людей, как должно быть наследство, и потом оставляет завещание у нотариуса. И все будет, соответственно, шариатом, будет оставлено
требование или завещание у нотариуса, которое будет исполняться законами Российской Федерации. Ну, при жизни можно. При жизни можно. При... А? Нет. Еще один момент, да, хотел сказать, что есть понятие еще дарения. Это уже этого не касается. Дарение этих всех цифр он не касается. Может он подарить вообще только при жизни, только одной дочери, да? Но это будет не да. Чисто юридически будет правильно, но чисто со стороны ислама он должен, конечно, разделить все поровну. Понятие дарения, если у него сын и дочь, если бы он оставил это после своей смерти, тогда вступают законы чего? Законы науки о наследстве, которые будет делить 2 к 1. Да. То есть сын получит 2 раза будет больше, чем дочь. Но если он через дарение сделает, тогда он будет делать дарение поровну. Такой спорный вопрос. Когда человек дарит своим детям, он как должен дарить? В соответствии, как требует наука о наследстве, или он должен всех детей видеть поровну? Поровну? А? Аллах Субхану Тааля лучше знает, но это же касается только после смерти. Да, а при жизни всех мы детей, да, фитнес, чтобы не было. При жизни, когда мы покупаем, женам все делим поровну, детям все делим поровну. То есть детям тоже. Когда человек живет и касается дарения, законы дарения требуют равного распределения. Законы о наследстве, когда уже человек умер, тогда уже будет другое. Почему? Почему сын получает больше, чем дочь? Или брат больше, чем сестра? А? Потому что после смерти сын и будет смотреть свою сестру, пока она не выйдет замуж. У нее деньги в кармане, она может вообще не тратиться потом. Как она получила свои 100 тысяч, например, или миллион, например, получила, так и этот миллион будет у нее в кармане, пока она не выйдет замуж и пока не подарит своей дочери. А он будет с этого миллиона, уже 2 миллиона. 2 миллионов, которые он получит больше, да, он будет смотреть и сестру, будет смотреть и мать, будет смотреть еще и тетю, например, со стороны отца или со стороны матери. Все будет на ком? На сыне, пока она не выйдет замуж. Также брат и сестра, например, там остается, если сын или дочь остается. Все будет сын ответственный за нее. И помимо еще есть, у этого сына есть своя жена, правильно? Есть свои дети, которым... А дочь, она не обязана. У дочки есть кто? Потом появится муж. Опять-таки мужик. Мужик, который будет обеспечивать детей. А она-то нет, свой миллион, как она заначку сделала в носочке, так и у нее миллион будет держаться. И она никому. Поняли, в чем это? Некоторые ругают ислам, вот они в 2 раза больше. Но смотрите, у нее миллион, и вообще она не будет тратиться. Все равно ее кто-то будет. Или брат будет смотреть, или муж будет смотреть. И еще несмотря на сколько людей они будут помимо за собой тащат. Все это тащат мужчины. А если дочь замужем, как бы? Если она выходит замуж, сын уже не обязан. То есть брат уже не обязан. После смерти, отца, сын замужем, дочь замужем, уже все семьи обзавелись, тогда как дети. Все так же, да. Все так же, да. Но опять-таки она будет замужем, она же получит свой миллион и опять-таки тратиться не будет. Все равно тратится. Она все равно не тратится. А сыну надо смотреть, и семью надо смотреть, и жену надо смотреть, и мать, которая осталась, он будет за все отвечать. Вот это сама справедливость, то, что почему мужчине дается, потому что он тащит за собой очень много. Я не помню, кому... Муж узнал, что было наследство, он скажет, что у нее лям лежит. Нет, нет, если только хорошо попросит. А так-то нет. Он, вероятно, 99,9, что он ничего не получит.
Так, это у нас было что? Вступление в Айльм аль-Фараид, пока до этих всех, о чем, почему все так делится. Первое, то, что подготовка к погребению, то есть сам человек на свои же деньги сам имеет первое место претендовать на свои же деньги, как своя одежда и еда и питье. Второе, то, что касается выплат долгов, то в шафийском масхабе сначала Аллаху дает, а потом только людям. А в ханафийском говорится только людям, потому что люди нуждаются, Аллах не нуждается. В этом материальный вопрос. Людям надо, а перед Аллахом уже человек сам. Но некоторые в ханафийском масхабе делят на два вида еще. Но если все глубже идти. То есть есть перед Аллахом только которые, как назир, обет, например, барашка зарезать. Надо купить кого? Барашка, туда-сюда, расходы. Здесь же человек, так скажем, а если как закят? То есть вроде перед Аллахом он должен выплатить закят, да? Но получатель кто? Человек же. То есть получатель нуждающийся. Поэтому ханафиты говорят, если долги перед Аллахом связаны с кем-то, с каким-то человеком, человек нуждается перед Аллахом, ты должен человеку, тогда этот закят надо отдавать. Потому что это связано с кем? С человеком. А если просто баран виноват, допустим, да, то здесь вопрос, что? Вопрос не надо уже поднимать. И здесь есть только какие-то расходы, которые не связаны с людьми, которые люди от этого не требуют, то тогда, то есть не покупать барана, это все оставить уже на судный день. То есть Аллах Субхану. Да, наследники добровольно могут сделать из того. Потом третий васия. Васия – это завещание. Завещание, во-первых, не оставляется дополнительно наследнику. Прямому наследнику, да. То есть наследником считается тот человек, который получает наследство. Если тот человек, если мы говорим наследник, но он не получает наследство, это не наследник. Пусть даже это будет родная сестра. Но она не наследник, потому что у него что? Есть сын. Сын, когда есть, родная сестра, это не наследник. Да, она теоретически наследник, но практически при наличии сына она уже не наследник. Поэтому он может спокойно оставить наследство своей сестре. Или, например, соседу, или кому-то другому. Завещание, путаюсь, да? Завещание он может оставить тому человеку, который не получает наследство. А который получает наследство своей доли, то уже не оставляется. И второй момент, в исламе не больше 1/3. Все, остальные 2/3 его это уже наследство. Он не имеет права нарушать человек науку о наследстве. 1/3 это от общего, да? От общего, да. И это вот 1/3 можно, например, он 5 соседям. Он может 5 соседям 1/3, но не больше, да. У него остался миллион, но не больше 330 тысяч. Все. Вот это 300 тысяч он может еще хоть там целый раздать на целую махаллю, может вообще всем людям раздать. Как садака, там, по рублю или что-то, или одному человеку. Да. Надо пройти 9 пунктов, которые мы с вами пройдем. Если нету наследников, то через 9 пунктов это уже через 9 пунктов уже остается уже государство. Проходя только 9 уровень только остается. Нет, если он 5 лет не платил, то тогда все 5 лет он как должник остается. Да. Выморочно. А? Bir minuttan azan. Все. Ладно. Самое интересное оставим на потом. Все. Вопросы? Пока нет вопросов. А? Если все живы, наследники, да? Ага. Получается, умирает глава семейства, то получается, как бы независимо от того, что он указал в завещании, все распределяется согласно тому, что Всевышний указал. Да, да. То есть, как бы, вообще не смотрится на завещание. Нет, завещание рассматривается только 1/3 от имущества, только тем людям, которые не получат наследство. Да. Например, мы не смотрим, кто умирает. У нас умирает Мэтаватарака, покойник. П. Все.
От этого уже стартуем. Вот у нас покойник П. У нас он неизвестно, он кому-то сын, кому-то дед, кому-то племянник, а кому-то вообще никто, да? То есть поэтому умирает просто покойник. И начинаем рассматривать, сколько у него, кто рядом находится из его родственников. Вот те родственники, которые получают наследство, они называются наследники. То есть наследники. А кто не получает наследство, если даже он, например, теоретически должен был бы наследником быть, то тогда уже в этом случае они не наследники. Им можно оставить завещание. Завещание это вообще любому чужому человеку, только не наследник. А если основу кто наследует? Прямые наследники. Иншаллах. Иншаллах возьмем. Потому что их много. Наследников много. Нет, именно мусульманин или вот это. До этого дойдем после азана, после намаза. Противоречие с российским законодательством, допустим, собственность другого. Противоречия с российским законодательством не может быть, все делается нотариально. Как завещание, все. Это уже он собственник. Это не твое имущество, это по исламу то же самое. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. В первой части урока мы с вами чему научились, да? То, что наука о долях, что у нас здесь было? А? Да, по центру что было? Тарика, понятие тарика. То, что остается о материальном имуществе, что права не передаются по собственности, а передаются только по наследству. Передаются по наследству только материальное имущество, которое имеет материальную цену. И иногда сразу торопится, иногда хазрат иногда приходит. О, хазрат, давай, наследство надо поделить. Подожди. Подготовка к погребению нормально все прошло? То есть покойник получил все то, что заслуживает? Второе, долги выплачены? Нет. Откуда, зачем? То есть долги, то, что касается людей, они должны выплачиваться. То есть это как закят, например, если даже как долг перед Аллахом, все равно касается людей. Например, то, что людям он должен, надо выплатить долги. А то, что с Аллахом связано, после его смерти это закрывается. Что он хадж, например, хотел совершить и не получилось. То, что он кафарат за уразу, сколько-то должен был накормить бедных, допустим. Вот такие кафараты бедных, которые должен накормить. Вот в этом случае уже рассматривается на рассмотрение самих родственников. И третье, самое главное, васия, завещание. Понятие ислама, то, что он оставляет только 1/3, не больше он не может кому-то чужому отдать, или тому даже родственнику, который не получает, не больше 1/3, а 2/3 его состояния должно уйти по крови, то есть и по, иншаллах, мы с вами возьмем по никаху. Васия, понятие есть, с вами разобрали, и сейчас начинаем мы с вами само раздел имущества. Раздел имущества. Раздел имущества, первое, аркан, основой наследственного права, да, или основа при наследстве. Основа наследства. Первое. Наследуемый. Первое, это значит сам покойник, да? Простыми словами, покойник. В скобках. Наследуемый. Да, аркан. Аркануль ирс. Сам покойник, без него как бы вопрос даже нет. Второе, наследник.
То есть покойник есть, наследник есть. Чего не хватает? Третье. Имущество. Если имущества нет, значит имущество. Это все просто. Если имущества нет, значит и наследства нет. Правильно? Ничего не оставил. Все, вопрос закрыт. По этим вопросам, то есть здесь, по этим, пока вопросов не возникает. Есть покойник, есть наследник, есть имущество. Сейчас, иншаллах, к ним вопросы уже будут. Условия. Вот в условиях уже мы это разберем. Условия. Первое. То, что касается покойника, что должно быть? Подтверждение его смерти? Подтверждение его смерти. Делится так же, как и в обычных, делится на два вида. Первое. Это фактическая смерть, то есть уже доказанная смерть, фактически смерть. И есть по судебному заключению. То есть, например, ему 80 лет и где-то пропал. Когда можно ему будет наследство его? Но о его смерти нету никакой информации, то, что он умер. А? 3-5 лет? По исламу это пока считается, пока не достигнет 100-летнего или 120 лет. Ну, если так смотреть. Пока все возможные его эти не умрут. Там и наследники умрут. Это взяли из того, что момента, что это классический, так скажем, что все его ровесники, никого не останется из его ровесников. А знаешь, как это придумал? Нет, из его ровесников. Сейчас на данное время, как мы выходим из этого? Есть фактически доказанная его смерть, практически нашли. Да? Нашли его тело и вопрос закрыт. А если не нашли? А если он появится через 5 лет? Ну, через 3 года его разделили имущество, а через 5 лет он появится, допустим. Да? Пока понятие истисхаба, пока именно не пройдет или не исполнится ему где-то около 100, то его наследство не трогать. Имущество будут смотреть его наследники, пока будет пользоваться. Ничего не трогается. Ну, как бы не делится. Это как будет общий общак. Пользоваться будут, общак, а делить не смогут. Но нету доказательств, что он умер. Ну, нет абсолютно никаких доказательств. Но это редко так может быть. Пользуются как общак. Дети живут, но такого распределения имущества нет. Ну да, наследники будут смотреть, как временно управляющий. Из его доли или потом ему пределят? Потом уже скажут, или что-то пределят. Наследник какой должен быть? А? Наличие наследника или... Наследник должен быть жив в момент смерти. Момент смерти наследуемого, да? Жив какой смерть? Может быть, опять-таки, на два делится. Может быть, в утробе, правильно? В утробе. Сын находится, то жена беременна. В утробе. Или же после рождения уже. После рождения. Иншаллах, мы с вами понятие утроби будем разбирать отдельно. Это под отдельным этим уроком идет. Почему? Потому что неизвестно, будет мальчик или девочка. Иногда может быть так, что
быть девочкой выгоднее, чем быть мальчиком. То есть больше и смотрится, разбираешь сначала, как делишь как мальчик и делишь как девочка. И смотришь, сколько больше остается. Например, при мальчике остается 50 тысяч, а при девочке, ну это когда касается сестер и братьев. Когда сыновей, там всегда мальчик. Когда детей, всегда мальчик больше получает. Но когда сестры или братья, детей нету, то тогда в том случае, в некоторых случаях, что быть девочкой выгоднее. То есть там получается девочка 50 тысяч, а мальчик, допустим, 30 тысяч. Считаешь оба варианта, какой вариант больше достается, так и, например, девочка получает, значит девочка. Какая цифра больше получает, и пока до рождения ребенка, мы будем считать, что это девочка. Родится мальчик никогда не поздно. Да? Остальные 20 тысяч обратно уйдет другим родственникам. А? Мы да, и считаем по максимуму. Поэтому в утробе, ну, условие то, что он должен ребенок потом родиться как живым. Если родится мертвым, то это уже как будто его нет. Ясно. И у нас шурут аль-ирс только вот тут два. Ну, насчет имущества здесь вопросов нет. Насчет имущества никаких у нас условий нет. Имущество, оно всегда имущество. Понятно? Так, у нас основа, значит, должен быть наследуемый, то есть подтвержденная его смерть, это, то есть фактически его смерть, или же судебная, через хокми, или судебная экспертиза, может быть, или что-то. Медицинское заключение, то по факту уже, то, что подтверждается его смерть. А если он не подтверждается, он пропал и все, никто не может найти. Тогда уже пока будет пользоваться, пока все его ровесники не умрут. Второе, наследник должен быть жив в момент смерти наследуемого. Когда он умирает, он должен быть жив. То есть он может быть в утробе, может уже рожден. Если рожден, вопросов нет, он сразу автоматически получает. Если он в утробе, то тогда смотрится до его рождения. Но его доля, считаем в двух вариантах, мальчик или девочка, что больше остается, то и будем считаться до рождения, что это кто больше получает по максимуму, того и оставляем. Имущество, все, здесь имущество. Да, иншаллах, это утробу мы... Это все легко делается, когда мы основной мирас будем знать, это уже все это легко делается. Так, условия написали. Что мешает? Это такой небольшой заголовок. Что мешает? Мешает получению наследства. Препятствие, да? Препятствие получению наследства. Мавани. Что мешает или препятствие? Препятствие получения наследства. Первое препятствие — это рабство. Мы это разбирать уже не будем, потому что рабства у нас уже нет. Но как рабство? Раньше рабы могли наследовать только у рабов. Например, раб, сын раб, они между рабами могли. Но от наследника или, так скажем, от свободного, и если наоборот, например, отец раб, а дети уже свободные, то уже они не наследуют. Потому что раб, он чей? Собственность другого, собственность хозяина. И тоже как бы вопрос. То, что у нас в реальной жизни может быть. Второе, самое основное, аль-катль, убийство. То есть, когда наследник убивает наследуемого своего родственника, то уже лишается наследства. И убийство может быть все виды убийства, и по ошибке даже тоже. Вышли на охоту, например, и случайно, если там попал в своего отца или в сына, например, то тоже они теряют наследство. Там не разбирается. А? Авария тоже. Но, может, сейчас современные фетвы
тут надо будет посмотреть, кстати, насчет этой аварии. Но по классике это все будет считаться. А если отец При аварии, например, да, посмотреть на сам свое за время. рулем, А ты, да, а сын выжил. Да. Но здесь уже он же не убийца, сын же не убийца уже здесь. Это другой вопрос. Как бы это вообще не касается. Но насчет аварии в ханафитском мазхабе должно быть, что это и будет являться исключением. Это не прямое участие. Когда, например, застрелил, да, это твое прямое участие. А когда и здесь мы не умышленные, и там не умышленные, но здесь прямого участия нет. За аварием тоже как бы. Здесь же непонятно, кто мог умереть. То же самое, например, в ханафитском мазхабе, если он положил яд и тот умер, это тоже наследство будет получать. Хотя это здесь прямое. Вот такая, то есть, есть биль-мусаббаб и бис-саббаб есть по причине, не по причине. Но Аллах согласен, как бы, в любом случае, это как бы мы будем знать как теорию и в практике, чтобы не встречаться. И третье, ихтиляф-ад-дин. Третье, разность религий. Разность религий. Разность религий. Разность религий, то есть не мусульманин не наследует от мусульманина. Разность религий. Ихтиляф дин. Это биттифак. Да, даже сын родной. Наоборот, можно. А не мусульманин не наследует у мусульманина. А? А муслим наследует, да. Это в хадисах пророк саллаллаху ля ярисуль кафиру миналь муслим. Пророк саллаллаху в хадисе есть, что неверующий, он не наследует у мусульманина. Если даже сын, например, отец мусульманин, он не мусульманин, все. Или муртад, который вышел из религии, все, тоже не наследует. Там разногласия есть между Муавией, ради Аллаху анху, между сахабами есть разногласия. Да, да. Вот эти три основные препятствия. Первое это рабство, второе это убийство, и третье разность религий. То есть не мусульмане не наследуют у мусульман. А? Подарок, да. Дарси. Если он завещание рабу написал бы, да? Рабу завещание, как мы только имам Малика не хватает. Афроамериканцев не хватает здесь. Мы же говорили, что это... Имам Малика спрашивали уже, как можно оставить завещание своему рабу, если он же свои же деньги оставляет к своим же деньгам, то есть свой же карман. Вынесите его. Да. А? Вот свободу, пожалуйста, да. Он рабу может своему подарить свободу и еще и потом завещание отправить. На меня ты намекаешь? Я сам иду. Да. Так. Поэтому через Причины. Давайте все, не будем отвлекаться. Причины для наследства. Для наследства. Асбаб аль-мирас. Причины. Первая причина – это супружеская связь. Супружеская связь.
Никах. Зауджия называется. Никах, можно сказать. Если даже он развел жену и сказал ей талак, но еще она выйдет, раджаи. То есть, если он даже дал ей талак, но она еще не прошло 3 месяца, 3 месячных, лучше 3 месячных, не прошло, и она в сроке аидда, она считается его что? Она считается его женой. Ат-таляк раджай, от того вида талака, который он имеет право ее вернуть. А талак... А? Если холя, то есть она выкупила свой талак, и он дал уже талак, она же выйдет, но он не имеет права ее вернуть, правильно? Все. Тогда, если он умирает в это время муж, то тогда уже она не наследует. Как холя, как лиан, взаимное проклятие, аль-лиан. Они взаимно прокляли друг друга, потому что он, например, застукал ее с другим мужчиной. Да? И делается, он говорит, мне не нужен этот ребенок, непонятно от кого будет этот ребенок, да? И они делают взаимное проклятие, и после этого проклятия они никогда не смогут жениться уже. Ребенок будет считаться только ее, не его. Он говорит, мне не нужен этот ребенок, да? То есть... И если он умирает в это время, если лиан только, допустим, только вчера произошел, то тогда уже она тоже не наследует. Хотя еще находится, допустим, аида. И также фасах, аннулирование брака, фасах по какой-то причине. Вот от этих уже, если даже буквально произошло вчера или позавчера, даже не в течение 3 месяцев, уже она уже не наследует. Никакого здесь супружеской связи уже что? Нет. Супружеская связь или никах, или же талак, при котором еще муж ее может вернуть в течение 3 месячных, то есть таляк раджай. Таляк раджай. В этом случае, если муж умирает или она умирает, то они друг друга наследуют. И это супружескую связь никто не может что сделать? Аннулировать. Аз-зауджан, аль-абаван, валь-ибнан, они ла юхджаб, а их никто не может. То есть муж и жену, отца и мать, и дочь и сына никто не может лишить наследства. Они постоянные наследники. Запоминаем, да? Муж и жена, мать и отец, сын и дочь, они постоянные наследники. Они вот 6, ну, допустим, 3 категории. В исламе, да. Они никогда не лишаются наследства. Они постоянные наследники. Только они. Остальные все под вопрос. Ну, или наследники первой очереди в этом в российском законодательстве называется. Наследники первой очереди. А в исламе они считаются наследники, постоянные наследники, которые, у них доля уменьшается, но они никогда не лишаются наследства. У них наследство всегда будет. Аз-зауджан, аль-абаван, валь-ибнан. Супруги, родители и дети. Вот вкратце. Супруги, родители и дети, они всегда наследники. Так, первое, супружеская связь. Вторая, кровная связь. Ан-насаб. Ан-насаб кровная только, не молочная. Кровная связь. То есть родство. Почему кровная связь? Потому что родство может быть кудагы, кудагайлар, бажайлар, там это разные. То есть родство, понятно, да, но здесь только через кровь. Молочные братья и сестры не входят через только по крови. Ан-насаб. Завил архам.
Кровная связь делится у нас на 3 вида. Кровная связь делится на 3 вида. Насаб, да. Первое. Асхаб аль-фуруд называется. Асхаб аль-фуруд. Ан-насаб. Насель тугель насаба. Ан-насаб. Кровный асхаб аль-фуруд. То есть это те родственники, которые имеют долю. Имеют долю. Определенную долю. То есть 1/2, 1/4, 1/6, 1/8. Те родственники, которые имеют долю. Их 10. Получается муж и жена. И здесь родственники 10. В общей сложности их 12. Называется 12 асхаб аль-фуруд. То есть те родственники или те наследники, которые получают по долям. Асхаб аль-фуруд. Родственники, которые имеют долю. Их 12. В общей сложности, то есть муж и жена и 10 родственников по крови. Их в исламе 12. Ни больше, ни меньше. Никакой не масхаб, ничего такого нет. Это в Коране Аллах Субхану ва Тааля им определил. И в сунне по поводу бабушки. Асхаб аль-фуруд. Первое, да? То есть родственник, который имеет по долям. Второе. Сына в Коране нет. Сын в Коране по Корану у него доли нет. Самый основной, так скажем, наследник, он по Корану доли нет, но он больше всех всегда получает. Вот это вы удивитесь, потому что невозможно вот эту математику, сколько бы люди, наверное, не сидели, они не смогут это все сделать так, чтобы по Корану все родственники есть, а сына нет, но сын всегда больше. Он называется асаба. Асаба. Это наследник без доли, вот так скажем. Наследник без доли. Но он всегда будет больше получать. Наследник без доли. Асаба. В скобках можете сказать, забирает остаток. Забирает то, что остается, и много ему не надо. Забирает то, что остается. Он простой и ни на кого не претендует. А их называется категория асаба. Иншаллах, мы асаба. Они вот 3, значит, втроем 10, значит 10, они все участники будут. То, что осталось, заберут. Асаба – это тот вид, который наследник. Я пока не буду их 3 вида, пока вас не буду грузить, потому что все делится. Иншаллах, этот. То есть это наследник без доли. Забирается то, что остается, и пока на этом все. Называется асаба. И третий. Это и асаба, да, это и сын. Это любой асаба. Иншаллах возьмем. Асаба – это любой самый ближайший родственник мужчина. Асаба – это... То есть, если наследник без доли рассматривается, то это самый ближайший родственник мужчина. Как остаться может? Как остаться может, если человек между родственниками? Если между родственниками, потому что как может остаться, потому что когда только сын появляется, все, которые родственники есть, они, кроме супругов, кроме родителей, дети, он сам ребенок, значит, он всех лишает, говорит, я пришел, я появился, значит, все вы отдыхаете, только остается родители,
только остается, значит, или муж, или жена. У нее уже не может быть муж и жена. То есть умирает один человек. Мужчина умирает, а жена остается. Если жена умирает, значит муж остается. Остается только муж или жена. Остается только мать и отец. И сын говорит, все остальные уходите, я пришел. Остальное все мое. Значит, еще отец, он получал бы 1/3. А здесь сын появился, он только 1/6. Мать 1/3. Он говорит, сын говорит, мать, подожди, только 1/6, иншаллах. Он лишает всех этих. Жена бы получила 1/4, или муж получил бы 1/2, сын появился, муж только 1/4. Он всех доли всем снижает, и он себе все собирает, как накопить. Да, от всех это, чик-чик-чик, по половине, короче, всех это. Все, это вот это и называется сын. Ну и также дочка. Если сына нет, дочка всегда говорит, половина моя, все. Дочь есть, только дочь приходит, говорит, половина моя, остальные вы там сами разберетесь. Мать сразу, она бы получила 1/3, но из-за того, что дочка появилась, мать сразу 1/6. Отец получил бы 1/3, например, то здесь уже, или 1/6, сразу 1/6. И плюс еще талсиб. И также муж, например, получил бы половину, то, что дочка есть, 1/4 сразу. Вот так. А дочка говорит, 1/2 моя, все остальное вы как-то там разберетесь. Вот это называется дети. Но если рядом с дочкой сын, а она уже с братом вместе. Получается, дочь и сын, они же брат и сестра. Тогда брат с сестрой договаривается, говорит, мы все вдвоем, всех лишаем, мы себе забираем, только брат говорит, мне 2 раза больше, чем тебе. То есть 2х. И все. Вот такая схема работает, алгоритма. Схема алгоритма, которая все вот как работает целая одна система. Чтобы до этого дойти, чтобы вот так разбираться, иншаллах, мы с вами должны 3 родственники. Бывает 3 видов. Первые родственники, которые берут по долям, которые им определяет Коран. Потом асаба, наследники без доли, забираются то, что остается. Забирает то, что остается. И 3-й вид родственников, если вот этих нет, ни вот этих нету первой степени, ни второй степени нету асаба, если начинается завуль архам. Завиль архам. Родственники по женской линии. По женской линии. Да. Завиль архам. А? Аулюль архами ба'духум ауля би ба'д. Да, 3. Завиль архам. Родственники по женской линии, они вступят тогда, если нету вот этих. Вступят тогда. Кровные. Например, внучка. Дочь дочки. Дочь дочери. Все. Дочь дочери это уже завиль архам. Она получит только тогда, если вообще вот этих нет. Если родственники есть, которые по мужской линии или по Корану, то тогда они не получат. Да. Или, например, дочь сестры. Дочь сестры. Сестра, она является из первой категории, а ее дочь уже из 3. Если сестры нету, но дочь сестры, то тогда уже, если нету только вот этих первых 2, мы отдельно в конце, иншаллах, будем разбирать завуль архам. Это только в тех случаях, когда, но до этого надо вот этих всех 2 хорошенько разбираться. Потому что в основном в жизни все делается только вот этих 2. Но не бывает, чтобы у человека не было ни сына, ни дочери, ни родителей, ни сестры, ни дяди, ни племянников. Они все вот здесь. Это очень редкость, но бывает. Это завиль архам бывает. Тогда уже иншаллах разберем. Так.
Если ты женился, у нее 2 дочери. Они тоже наследники становятся? Кровь есть? Женился, у него есть 2 дочери. Твоя кровь там есть? Нет. Если твоей крови нет, все. Приемный сын, приемная дочь, они тоже не наследники. Они просто будут воспитываться в твоей семье, но материального наследства они не получат. Потому что только то, что связывает кровь. Даже не молоко. Молочные сестры, молочные братья, молочный сын, молочная дочь, они тоже не получают. Только через кровь. Или по желанию. Или по желанию можешь дарственное сделать, завещание можешь 1/3 оставить, например, если бывает пасынок, падчерица, например, любимая, да, захотел ей что-то, например, у тебя сыновья в достатке, хорошо, а падчерица, пасынок, например, что-то это. Из завещания. А? До наследства можно, да, до наследства. Так. Алхамдулилля, у нас вот основное сегодня, вступительная часть, у нас еще остается 3. Если мы с вами сказали, ага, на 3 я запутался, да? Первое, супружеская связь. Второе, это кровная связь, которая делится на 3. И еще у нас есть 3, аль-валя. Аль-валя. Это освобождение от рабства, но это то же самое. Можем разбирать. Просто для информации только. И на этом все. Аль-валя – это когда хозяин освободил раба, но после смерти этого раба у него никого нет. Ну, бывает же, под старость освободил раба, он всю жизнь работал, да? И уже, например, под старость заслуженный там раб или что-то, его освобождали и давали ему денег, чтобы он жил уже как свободный, умирал как свободный. Но из-за того, что был рабом, ни жены, ни детей, никого, и раб откуда-то он привезенный, он даже родственников не знает, даже родину не знает, даже свой язык не знает, да? Если исторические там фильмы смотришь, я раб откуда-то, я не знаю, диалект какой-то есть непонятный, да? Что он не местный. Через диалект только могли понять, что он какой-то бывший раб. Потому что язык не местный. Вот. И под старость умирает, а кому оставить? Ну, он уже как свободный что-то заработал. Кому эти деньги уйдут? Нет, по исламу будет хозяин. В исламе всегда частная собственность очень важна. Не зря же руки рубят. Частная собственность, она очень... Ислам бережет у каждого человека, если есть принадлежность к какому-то, старается максимально использовать обратно. Если хозяин, он когда-то освободил его, то есть он купил, вложился, в него потратился. Освободить раба — это не просто выгнать на улицу. Освободить раба еще надо ему дать полное обеспечение. То есть он хорошенько вложился в этого раба, но так получилось, что этот раб все-таки у него не получилось с наследниками, или не нашел, или не обзавелся семьей. Но у него деньги потом, если появились деньги, эти деньги обратно вернутся хозяину, так скажем, абстрактно, или это же его заслуга, то, что он так инвестировал. Это его инвестиции. А если хозяин умер, то его родственники? Нет, у хозяина здесь вопрос нет. Конечно, у него здесь родственники. Если вдруг даже родственников нет, но он хозяин, обычно свободные люди, у них всегда были и родственники, и эти связи. Я про это говорю. Если раб умирает, то его деньги перейдут к хозяину. Да. Но если у этого раба все-таки потом были жена и дети или что-то, родственники, и он как свободный, здесь вопросов нет. У него родственникам это уйдет. Или, допустим, у него есть родственники, то есть несколько рабов привезли к родственникам, братьев, сестер или что-то. Если потом они все-таки освободились и получилось, что родственные связи есть, конечно, у этого раба будут родственники. Ну, в случае, если у этого раба не было никаких родственников, и он был один, и получил освобождение, и после его смерти нету никого, кому наследовать, его деньги возвращались хозяину. Хозяин умер раньше раба. Ну, это поэтому здесь первое условие, которое мы с вами наследуем, когда кто должен быть жив. Если он уже умер, все. Тогда получается, если у него братья были в рабстве, то есть раб ничего не получает. Нет. Если у него братья так остались рабами, то они не получат.
А если он их не умер, то купил? государство забирает. Сука, вопрос как будто рабы Да, как будто столько... Туда я даже это потерялся во времени. То ли я в Риме, то ли я где вообще. Лишь бы задать вопрос, лишь бы... Да, все. Получается, этот раб, он освобожден? Освобожден, да. А Если он не был освобожден, это его деньги. Если он не был освобожден, это деньги хозяина. Он просто в доллар, ходячий доллар. Как это один хазрат любил говорить. Когда я вижу араба, он для меня ходячий доллар, говорит. Поэтому здесь это ходячие деньги, раб. А здесь это... Если они в один день умирают, приходит уже хозяин и его прямого наследника. Да? Вот, допустим. Если в один день не могут, ну, в один день умирают. Оказывается, я еще в 21 веке, да, если машину заговорили. В одной телеге были бы, да. Если в один день умирает, то все равно автоматически к нему перейдет, да. Это же его деньги. Там, похоже, тоже два афроамериканца надо. Мне кажется, здесь двух не хватит. Да. Альхамдулилля, мы с вами сегодня закончили вступительную часть. Аллах шикр, я не думал, что мы так сможем с вами взять. Самое главное, то, что мы подготовка спокойников и как васыя, его долги и потом раздел имущества. Раздел имущества происходило то, что для этого нужен покойник, наследник и имущество. Насчет покойника мы говорили, что у него условие должен быть фактически доказанная смерть. Если смерть не доказана, ждется его пока ровесники не умрут. Да, то, что касается наследника, он должен быть или в утробе, то есть фактически он должен быть существовать в этом мире, то есть он должен жить или в утробе, или родиться. И, альхамдулилля, причина наследства, самая первая, супружеская связь, которая на самом деле она основная причина. Ее никто не может лишить, кроме того, как они сами ее не нарушат. Да, то есть хуля, лиан или другие. То, что касается кровной связи, они кровные родственники, делятся на три вида. Это те, которые имеют доли по Корану или по Сунне. Второе, это не имеют доли наследники, но забирают. Это наследники без доли, которые забирают то, что остается от долей. И третье, это родственники по женской линии, то есть по женской линии, где между покойником есть, и между наследником, так скажем, есть кто? Есть женщина. Есть наследник, есть покойник, между ними есть женщина. Вот, если это так, то этот наследник считается суль-архам третьей степени, только если при отсутствии первых двух они будут получать наследство. Если первые два есть, то тогда они не получат. Если ребенок от рабы не рожден. Я уже по глазам увидел, я не стал. Юридические условия. Да, поэтому да. Кто-то юридические фразы вспоминает, а кто-то мультик Шрек вспоминает. Если от рабы не рожденный ребенок. Если от рабыни ребенок родится от кого? От свободного. Если от свободного, то это ребенок уже свободный. Он будет уже по линии отца будет. По линии отца будет уже. Если от рабыни, то уже все. По линии отца будет. А пока мать, например, не освобождена или что-то, она сейчас собственность другого. У нее нет своего имущества. И все, Аллах шукр, мы с вами самая основная вступительная часть. И надо стараться максимально запомнить, повторить, думать, через себя прокручивать. И, иншаллах, мы уже на следующем уроке начнем с вами доли. Начинаем с самого легкого, от простого к сложному. Бывает, первые 2-3 момента, они очень простые и очень легкие. Вот. Допустим, смотрите. Допустим, смотрите. Мужчина, да, не в исламе, у него ребенок тоже не в исламе. Женится, допустим, принимает ислам своей женой. Ага. И мужчина умирает, а его ребенок не принимает ислам. В этом случае... Да. Ребенок не получает, да. Если даже они, как бы, он во время неверия заработал,
Без разницы. Разница, да? Также и женщина, да? Допустим, Также женщина. мусульманин взял жену не мусульманку с ребенком, она принимает ислам, ребенок не принимает. Но у них, допустим, какое-то имущество было. Вот. Уже с ребенком. Угу. То есть, Если с ребенком, надо учитывать тот момент, что может ребенок как собственник выступать. Это может его часть собственности. Если сначала надо разделить тоже один момент, когда бывает, да, человек, например, умирает, надо понять покойника, что в его собственности у умершего покойника. Может быть так, что у него часть его ребенка, например, 50%, например, квартиры, его ребенка, а его только, вот делится только его 50. Его только. Да, его только надо смотреть долю. Да. Соответственно, он только свою часть забирает. Свою часть только надо, его только 50 надо процентов и надо делить. Мужчина, который ему чужой, как бы забирает долю жены. Так что ли? А мужчина, который ему... Двое мусульмане ему с женой, а ее ребенок, допустим, не принял ислам. Но у него, допустим, 50%. Кто умирает здесь? Умирает мужчина? Муж. Муж умирает, покойник. Жена, если он не мусульманин, ребенок не мусульман, он считается, как будто его нет. Поэтому жена вместо... Ребенок был бы мусульманин, то тогда 1/8. Если он не мусульманин, то тогда 1/4, 25%. Если это... Нам не важно. Главное, это его сын. Это ее, не ее, нам не важно. Главное, у покойника есть сын или нет. Взял с сыном. Если с ребенка взял, если он умирает, то никакого отношения, связи у них нет. Связи здесь, ни крови, ничего нет. Если жена умерла, ее сын остался. Если жена умирает, здесь покойник, здесь сын, неверующий, то так как будто этого сына нет. Получается 1/2 у мужа. Его вообще никогда нет. А? Ребенка неверующего вообще никогда нет. Да, как в наследстве его нет. Ни мусульманин, ни... Мы смотрим здесь в наследство, а не того, что он живой, да, бегает, но он как наследник, его нет. И здесь получается связь только 1/2. Муж забирает, а у женщины дальше смотрим. Может родители есть, может брат есть, может племянник есть по мужской линии. И вот это будем смотреть. Может дедушка, может бабушка еще. Там... А если ее первый муж сказал, вот эту квартиру ему останется сыну половина тебе, тогда сможет... Вот этот 50% его будет смотреть только вот этот 50%. То же самое здесь. Без разницы. Он, неважно, он в утробе или же живет в утробе. Но в утробе, во-первых, в утробе нереально смотреть, она не сможет выйти замуж, пока если в утробе чужой ребенок, он не может на ней жениться. Здесь уже афроамериканцы требуются здесь. Нет, если он новорожденный, это уже другой вопрос. Я же говорю, здесь несколько американцев нужны. До совершеннолетия, Баля. До совершеннолетия, если он маленький, он будет считаться как наследник. Неважно, там не рассматривается ее религия. Если же жена говорит нет, я все равно... Все, тамам, все, фантазии разыгрались.